сегодня мы встретили еще дополнительно к тем, которые уже находятся в Одесском регионе, встретили 170 человек. Это семьи с инвалидами, а также 61 человек – это дети из Донецкой области, которые уже сейчас находятся у нас в регионе. Особенности – это действительно в каждой семье Инвалид. Это инвалиды, это инвалиды-колясочники, это инвалиды первой, второй, третьей группы. Что касается детей, это дети с малообеспеченной семьей, дети сироты, дети, которые... Успели, потому что планировалось 100 человек, но э, те, которые успели на поезде, которые приехали на посадку, это 61 человек. Поэтому ждем еще дополнительно, наверное, вот эти э, 40-30 человек. Э, все эти э, социального направления люди пройдут регистрацию и будут поселены компактно э, в детских оздоровительных учреждениях, а также в санаториях и базах отдыха. Курортного и Сергеевке. Вот и мальчик, дядя, тебя... Смотрите, какой ты красивый мальчик. И все, с хочешь, да? Маленький мой. С другой стороны. Вот. <говорит> да, первый поезд. Ежедневно сотрудники государственной службы по чрезвычайным ситуациям встречают прибывшие поезда и помогают прибывшим людям, особенно как сегодня было много людей с ограниченными возможностями, помогают им добраться, вещи, сумки. Были лежачие больные, которые ну, нужна помощь и постороннее внимание. Сопровождаем их до автобуса, рассаживаем их вещи. Ну и как бы сопровождаем их. По, до места их, где они будут находиться. Это, как правило, санатории города и ну, лечебные учреждения. Подполковник Цева Владимир Ильич э, работает в координационном центре по вопросам э, переселения граждан.

приехали мы из луганска 31 человек уехали не так как планировали конечно уехали срочно потому что началась ну, усиленная как бомбежка обстрел прямо по жилым кварталам по жилым районам и мы буквально за час побросали вещи на созвоне кого могли собрали побросали вещи какие успели и ближайшим поездом на котором удалось вот уехали на киев уже с Киева добирались, просили автобусы, там, кто смог, мы добрались до Одессы. По улицам города люди уже не ходят, машины не ездят, то есть там на улицах пусто. Люди сидят по домам, люди сидят, у кого есть подвалы, у кого есть в коридорах, в середине комнаты, чтобы не летели стекла. Очень многие магазины закрыты, хлебные машины бывают, подъезжают прямо вот на улице, останавливаются, люди в очередь раскупают хлеб и разбегаются продукты ну, основные по оставались. многие машины с продовольствием вообще не рискуют те которые не луганские они не едут не, не доставляют продукты то есть то что есть основное поэтому, магазины многие супермаркеты закрыты люди разъехались работать некому. у ну, она замечательно приятно. слава богу здесь тихо спокойно и можно не бояться взрывов поэтому здесь, ну, здесь улыбаются люди нормальная жизнь поэтому нам предоставили место, где можно жить, нас приютили, и это очень хорошо. Делать можем все, хотим все. Нужно будет где-то работать, ну, куда-то себя применять, по крайней мере, временно, пока хотим, конечно же, вернуться домой. Когда там все закончится, поедем все восстанавливать, сами восстанавливаться. Пока здесь будем, будем применять себя здесь. Нам хочется одного, чтобы это все закончилось. Чтобы было спокойно и можно было жить. Дальше мы не особо что понимаем, что сказать. Ни советов, ничего мы, конечно, ожидать никому не можем. Просто хочется, чтобы закончилась война. Оксана меня зовут, Золотарева моя фамилия, Луганск. Мы принимаем буквально с начала всех их военных действий, мы принимаем людей. По-разному. Есть автобус, просто прибывает ночью, нужно кормить душ, одеть, лекарства, памперсы. И таких людей много было. Мы отправляли в Сергеевку, вы знаете, в Татарбунарский район. И одиночные пребывали, мы обеспечивали дома, расселяли, устраивали. Вот. А эта группа, группа приехала с Луганска. Они нам перезвонили в Луганске, что вот нужно срочно принять. И мы дали согласие, не зная, кто эти люди. Просто у нас есть возможность, есть база в маяках. Там проживает, мы принимали колясочников, инвалидов. Там 45 человек сейчас проживает. Плюс эта группа 31. Кто есть, люди нуждаются, да и все. Мы особо там не интересуемся фамилией, возраст. А в понедельник прибывает у нас до 100 человек из Донецкой области. Дети на оздоровление из такой зоны, где все разбомбили где нет воды и света. МЧС может быть самая мобильная вот сейчас структура в государстве, я так понимаю. Там очень хорошие ребята работают и в городе, и в Беляевский район, где мы непосредственно наш пансионат. Они сами даже позвонили, чем вам помочь и так далее. Ну, нормальные, нормальные взаимоотношения. Они делают то, что они могут. Мы делаем то, что мы можем. Наша задача это всех обустроить, как можно больше людей, оказать помощь, потому что они действительно приезжают оттуда некуда обратиться, чужой город, чужие люди. Наш центр координирует людей, то есть старается поселить их. Вот. Сегодня мы встретили около 180 людей с ограниченными возможностями. С ребятами мы их загружали с вагонов. Кто-то с инвалидных колясок мы их переносили чисто. То есть действительно люди такие нуждаются в помощи, и мы стараемся как можно больше им оказать такую помощь. Ну, как бы немножко работа она напряжена сама по себе, потому что приходится с разными людьми сталкиваться. Но в то же время она приносит удовольствие, когда мы людям помогаем и видим у них какую-то радость на лице. Это, конечно, нам тоже приносит радость. Я старший смены координационного центра госслужбы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, капитан службы семейного захиста Ворончук Олег.

për të ditur se